Если бы тогда меня спросили, где я буду через 10 лет, те горы, при которыми бессилен, и города, где Максу места нет. Если не найду пути обратно, назад вернусь хоть через Южный полюс. Я не знал тогда, что будет завтра. Сейчас тем более сталь сжимай руку, сталь моей жизни такой. И пусть несходы унесут именно нас с тобой.